Зачем ушел ты? Какая сила тебя украла? Зачем надежду во мне зажег ты? Стою, шатаясь у самого края, у самого края. Ты появился, и все сложилось, все просто было. Ты все запутал, ну как мне выжить? Скажи на милость, ну как, волчонок, тебя забуду, ну как тебя забуду. О, какая неожиданная встреча! Мадемуазель, в этой бескрайней степи мы все-таки нашли друг друга! Простите, а вы не видели здесь молодого человека? Его зовут Авни. Авни? Вы его видели? Нет здесь никого! Зачем он Авни, если есть я? Валя, скажите, где он? Пошла! Понравилось, бабёнка. Хорошо. Так давай, что? Понял? Нельзя так делать! Не срать. Ну, Саш, что ты там? Мадемуазель? Не подходите!